Всем привет, ребят! Вы на канале Мария Лайк и с вами Маша. Сегодня мы будем испытывать вот такие вот слаймики. Этот мишка с фингалом. Он подрался. И вот здесь синяк. Это из нашего магазина. Как видите. Но если хотите, то тогда берите. Не мое дело. Не мое дело. Лучше не брать. Что здесь делает кусок линейки? Ой, все расплывчатое, ничего не вижу. Вот такой вот слаймик лучше не покупать. У меня такой же есть с такой золотикой, молодочкой, такой милый. Я слайм выкину, а баночку нет. А может туда можно какие-нибудь цветочки маленькие класть. Ну это тоже миленький. Слайм губы. Сейчас это слаймы из Fix Price. Мне эти слаймы надоели. Они выжили. Ни одной трещины, смотрите. Вот, нету. Здесь тоже нету. Я так сильно их подбросила. Берите баночки. Продаются бесплатно почти. Берите слаймы, выкидывайте самих слаймов, а баночки оставляйте. Они классные баночки. Что-то в них странное. Да чего ж вы здесь не бьетесь? Ну ладно. Я хочу сделать обзор на мой кошелечек. Давайте. Вот так. Он куплен в Fix Price, конечно. Такой вот Hello Kitty здесь. И здесь маленькая. И вот здесь вот написано Kitty. Здесь такая бабочка. Здесь такой же. Здесь такие очки с сердечками, плачечка. Ну давайте не рассматривать рисунки. Как говорится, не покупай красивые рисунки, а настоящие вещи. Так. Вот эта штучка. Железная. Так она открывается, смотрите. Внутри такая... Напишите в комментариях, плохой ли это кошелек или нормальный там. Можно ли туда положить деньги? А я пока туда положу слаймы.
и поэкспериментируй. Давайте посмотрим. А вот и первая царапинка где? Вот здесь первая царапинка. Думаю, вам не видно. А, вот. Вот здесь. Посмотрим этого. Этому почти повезло. Здесь где-то возле этого глаза царапина. Царапина только. Гиперустойчивые слаймы. Ребят, лучше подписывайтесь. Ой. Лучше подписывайтесь на Машин канал. И ставьте лайки. И всем пока-пока-пока-пока-пока. Так как сказали мои мишки, всем пока. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. И с вами была я, Мария. Пока-пока.